Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я прочитаю вам стихотворение, написанное 10 лет назад. Оно называется «Знаешь, я не курю, не пью». Знаешь, я не курю, не пью, но захочет душа напиться, если очи твои полюблю. В них нельзя, в них нельзя не влюбиться. Сотворю наших встреч вино, захмелевшее губ касание. Только Богу понять дано пьяных душ откровение, признание. Мы оставим тела на земле, пусть они отдохнут этой ночью. Лишь свечи, маячок на столе, помнит смутно про жизнь нашу волчью. А сегодня небесный полет на земле оставляет пристрастия и смеется, живет и поет сердце пьяное только от счастья. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Знаешь, я не курю, не пью.